Здравствуйте, дорогие друзья! Вы на канале Пластмассовый енот, канал о ТПА и не только. И сегодня мы рады приветствовать вас на производстве компании Starline. В этом выпуске мы пообщаемся с Елизаветой Нарбут, директором по развитию компании Starline, и узнаем, как же отреагировало производство на изменяющиеся реальности в отрасли, как они готовят для себя кадры, о корпоративной культуре и, конечно, о планах на будущее. Но перед тем, как мы начнем, самое важное, конечно же, поставить сердечко и колокольчик. Подпишитесь на наш канал и поставьте лайк этому видео. И обязательно не забывайте в комментариях писать те темы, которые вы хотите увидеть в будущем на нашем канале. Готовы? Поехали! Здравствуйте, Елизавета! Мы очень рады, что вы пригласили нас к себе в гости. Мы очень рады вас приветствовать на нашем канале. И расскажите, пожалуйста, сразу первый вопрос нашим зрителям. Историю развития компании Starline. С какого года вы создавались и как вы сейчас вот до нынешнего уровня вот так вот масштабировались? Расскажите, нам очень интересно. Здравствуйте, мне очень приятно, что вы к нам приехали в гости. Спасибо. Компании Starline в этом году исполняется 37 лет. Компания была основана в 1988 году, 21 сентября. И это была одна из первых компаний, которая была основана после объявления о том, что можно организовывать кооперативы. Она называлась Ультрастар, и в основу, можно сказать, уставным капиталом для нее была премия, которая была получена президентом нашей компании Аминджановым Тимуром за вклад в развитие науки в Советском Союзе. Теперь этот проект, за который он тогда получил свою премию, называется ГЛОНАСС. Поэтому история у нас длинная, богатая. Да. За время нашей работы в компании мы занимались и PAL-декодерами. Это устройства, которые преобразовывали черно-белые в цветные, мне уже рассказали просто, я как будто знала. Черно-белое изображение на телевизоре в цветное. У нас среди ассортимента нашего оборудования были пульты дистанционного управления. Затем у нас была такая ситуация у президента компании, что его машину вскрыли, и он задумался о том, как защищать жителей. Личная боль была, да, которую он решил помочь всем. Да. И с тех пор мы открыли для жителей тогда Советского Союза, теперь уже России, защитные системы, охранно-телематические комплексы. У нас была федеральная сеть «Ультра». Мы были одной из крупнейших сетей по продаже мобильных телефонов и предоставлению услуг по подключению, оплате мобильных телефонов. На улице Марата действовал первый в России салон-дворец сотовой связи, который работал 24 часа. Это вот только в Петербурге может быть дворец сотовой связи, вы понимаете? В том здании, в котором мы сейчас находимся, мы его построили в 2012 году, но территория, на которой мы здесь вот сейчас, она у нас с 1998 года. Изначально мы предполагали, что здесь будет складской комплекс, и он задумывался как складской комплекс. И начинали мы с того, что мы привозили продукцию, это был логистический центр для нас по распределению как раз охранных комплексов по территории России и стран СНГ. А дальше стало понятно, что тот цикл производственный, который существует для нас, когда мы являемся разработчиками охранно-телематического оборудования, а производят по нашему заказу на Тайване, нас этот цикл не устраивал своей длительностью и сложностью коммуникации. И мы стали постепенно переносить производство сюда, в Санкт-Петербург, делали это поэтапно. Сначала мы перенесли сборку, потом мы постепенно усложняли наши производственные процессы. И вот как итог мы дошли до того, чтобы построить четырехэтажное здание производственное. Здесь оборудована вентиляция, технологии. Мы шли по европейским, по общемировым стандартам. Наше руководство компании посетило ряд производств, и мы впитали в себя лучшие мировые практики по организации производства. Поэтому вот здесь вот так чисто, красиво и все очень логично. Вот у нас
ведущие инженеры очень любят говорить, это просто, да, что если вы планируете строить производство, да, или открывать производство, начинайте с полов. То есть проектировка цеха – это действительно очень важно для будущего, да, чтобы была техника безопасности, да, и организация пространства была очень грамотно выстроена. Мы это видим здесь, да, пройдемте тоже посмотрим, что широкие проходы, яркий свет, вытяжки, да, автоматические все подведенные какие-то вот подачи, автоматизация, это все присутствует, потому что изначально заложено вот уже в строительстве, это очень важно. И полы здесь имеют определенную конструкцию, Плотность, усиление, да, плотность, да. потому что здесь стоит высокоточное оборудование, как в этом цеху, так и в цеху инструментальном, где мы делаем пресс-формы и оснастку для своего собственного оборудования. Здесь точность установки компонентов очень важна для высокотехнологичных устройств, которые мы сейчас производим, не только охранные комплексы, но и компьютерную технику, и сервера, и материнские платы вот на этом оборудовании. Поэтому здесь очень важно, чтобы не было деформации полов, потому что да. это приводит, опять же, да, к деформации к ровному положению станка, и, соответственно, это может привести к уменьшению точности и к браку к определенному. Да, вот такая, казалось бы, многие не задумываются об этом, а вот знаете, что первым делом нужно, да, действительно грамотно строить. Хорошо, а подскажите, Елизавета, на какие рынки, то есть я знаю, что до определенных событий, да, у вас был очень большой рынок сбыта, стран, то есть у вас сколько было стран, вы помните примерно там? Ну, у нас порядка 38 стран, в которые мы поставляли наше оборудование. Среди этих стран, естественно, была и Украина, и Белоруссия, и Казахстан, и страны Европы. На данный момент мы продолжаем сотрудничать с Казахстаном и Белоруссией. Казахстан, кстати, является одним из крупнейших рынков сбыта после Российской Федерации для нас. В Европу мы также продолжаем поставлять оборудование. У нас есть там наши партнеры, которые верят и доверяют надежному оборудованию, сделанному в России, потому что Россия для тех, кто разбирается в охранных комплексах, является гарантом того, что здесь качественно и надежно разрабатывают охранные комплексы, что они действительно защищают и защитят автомобиль от угона и Мне сейчас, взлома. Честно, гордость прям разбирает из-за того, что, наверное, один тот редкий случай, когда не мы у Европы покупаем, а они покупают у нас, и они хотят продолжать покупать у нас, потому что они уже это качество себя зарекомендовала. То есть это прям, Елизавета, очень, я думаю, гордость сейчас всех за всю страну. А что получилось, ну, вот, допустим, всех нас коснулись эти события, да, как вы сумели адаптироваться к новой реальности, да, когда все уже поменялось, сначала люди, может быть, не знали, там много рынков оказалось перекрытым, или, в принципе, вы не сильно пострадали, просто стратегию поменяли? В первые месяцы, когда началась специальная операция, у нас прекратились поставки за рубеж совсем, потому что наше оборудование попадает по коду в оборудование, которое требует специального разрешения. Но поскольку мы с Министерством промышленности и торговли находимся в диалоге, мы получили разрешение на вывоз практически всего нашего оборудования. И мы продолжаем работать с Европой. Сейчас есть сложности с получением денег, но также существуют различные возможности получать там бартерные, например, сделки. То есть мы просто повышаем свои компетенции в том, как устроены взаимоотношения как банковско-логистические во всем мире, и находим способы продолжать работать с нашими партнерами в Европе. И партнеры и во Франции есть, и в Эстонии, и в Италии, где у нас есть фирменные центры по установке Starline. Поэтому наша ответственность перед ними – это продолжать поставлять наше оборудование. Здесь мы можем говорить больше о том, что начало происходить с точки зрения самих компонентов и оборудования. Да, про импортозамещение это тоже то самое слово, которое очень резко приобрело популярность, импортозамещение, да, то есть это то, с чем столкнулись практически все. Что в вашем случае вы смогли или начали производить сами, где раньше вы какие-то компоненты брали из-за рубежа? Знаете, мы продолжаем брать компоненты из-за рубежа, просто мы переключились с европейских компонентов на китайские. И китайские компоненты, так же как китайские автомобили, они демонстрируют высокое качество,
Но у нас была большая нагрузка на наш отдел разработок. Они перерабатывали все наши устройства, и было порядка 200 ревизий, которые мы вынуждены были провести. Когда мы меняем один компонент, он каким-то образом влияет на другой, и вот все вот эти вот взаимосвязи компонентов мы перерабатывали в ускоренном режиме. Одни компоненты должны были переходить на другие, и непрерывно этот процесс продолжался в течение 2 лет. Сейчас уже стало стабильно, мы наладили логистику. Это, если говорить о компонентах для радиоэлектронного производства. Мы перешли на российский металл. Мы делаем пресс-формы из таких вот массивных металлических плит. Металл мы стали покупать в России, хотя раньше был импортный. Но в Китае металл, то есть вы нашли все-таки российскую Мы нашли российских и польских поставщиков. А что, допустим, вот если был ли такой рейтинг, например, самой популярной продукции завода Starline, да, производства, который, например, был наиболее востребован, а сейчас, может быть, поменялся, да? Или все, в принципе, Нет, так все, осталось? Все актуально? Да, вот этот вопрос, Все он не расписано на актуален. годы вперед? Наши охранные комплексы, мы как производили, это наши собственные разработки. И мы сами определяем, какие компоненты мы там используем. Мы просто компоненты поменяли. А так у нас наш ассортимент – это комплексы, это маяки, трекеры, то есть он остается прежним. А он, получается, ассортимент не расширяется, просто модернизируется. Модернизируется. Вы обновляете, да, добавляете Да. новые компоненты, программы какие-то. Да, и мы модернизируем тем, что мы предоставляем дополнительные телематические сервисы. Нашим охранным комплексом можно управлять с телефона, с часов, с компьютера, да, через интерфейсы. И наш отдел телематики, он постоянно разрабатывает и добавляет вот эти вот возможности. Например, открыть багажник удаленно, при этом оставив автомобиль под охраной. Или открыть лючок бензобака для того, чтобы есть такие сервисы по удаленной заправке, когда может подъехать автомобиль и заправить без присутствия. Мне кажется, владельца. Первый автомобиль будет Starline, который беспилотный приехал, заправился и приехал за хозяином, вернулся, да, и при этом он останется закрыт. Ну и опять же, я правильно понимаю, что беспилотные фуры это первые ваши в стране, Да. которые сейчас Санкт-Петербург, Москва курсируют, и легковые тоже автомобили, то есть вы тестируете. А еще такой вопрос очень актуальный – экология. То есть сейчас стало как в России, наверное, больше заботы об экологии, то есть стало это тоже внедряться, потому что Европа уже как-то давно об этом задумывается. Это в основном, конечно, утилизация мусора, вторичных отходов, да, углеродный след. И я знаю, что у вас тоже как-то очень продуманы все эти системы. То есть расскажите нам, пожалуйста. Мы утилизируем все отходы в соответствии со стандартами и, конечно, уделяем этому внимание. Также уделяем внимание и защите сотрудников, это уровня освещенности. Вы видите нас, да, вы просто не видите у нас специальные бахилы, да, это все. Безопасность тоже. Миссия компании – мы обеспечиваем высокий уровень безопасности жителям России и мира на основе прогрессивных технологий мирового сообщества. И по этой миссии у нас работают все отделы, поэтому если говорить про экологию, мы следуем стандартам, мировым стандартам, которые приняты в области экологии. Мы, безусловно, следим за тем, чтобы наше производство было как чистым внутри, так и снаружи, и заботимся и о тех пространствах, которые находятся за пределами нашего производства, как здесь, так и в центре города, где у нас главный офис. Как вот приятно, прям бальзам на душу, понимаете, вот приезжать на такие производства, где вот продумано все-все-все. Ну и наш любимый вопрос, конечно, это кадровая политика. Сразу скажу, да, если, Елизавета, чуть-чуть вас опережая, я уже здесь 2-й раз на производстве Starline, и первое, что бросается в глаза, когда вы заходите в некоторые корпуса, это фотостена, просто коллаж стены. И я вижу, что, во-первых, у вас текучка, я думаю, небольшая совершенно кадров, потому что я видела, там премию давали, кто больше 20 лет уже работает в компании, да. Вопрос, наверное, такой, что
как еще вы пришли к такой корпоративной культуре? Потому что у вас очень активная корпоративная культура, да, у вас большая команда, сколько сотрудников? У нас 1300 сотрудников. 1300 сотрудников, это же, ну, это огромный коллектив, да, который нужно уметь, чтобы люди взаимодействовали. Как вообще, вот, я не знаю, есть какая-то прям миссия корпоративной культуры, или просто вы со временем к этому пришли, что, а может, у вас такая атмосфера, и всем душевно хорошо, и вы как-то вместе отдыхаете, проводите много времени? Вы знаете, я думаю, что секрет нашей корпоративной культуры в том, что мы очень тщательно подходим к подбору людей, которые мы принимаем в нашу команду. И мы относимся к каждому человеку индивидуально. И на входе мы говорим про ценности и рады видеть у нас в команде тех, кто разделяет наши ценности. Я думаю, что в этом кроется как основа. И поэтому вы как бы постепенно прирастая в количестве сотрудников? Да, у нас компания проходила разные этапы. Когда у нас была федеральная сеть «Ультра», у нас было более 5000 человек. Потом мы сократились до 300, и потом мы стали прирастать вот до 1300. Но это происходило постепенно. Мы работаем над тем, чтобы у нас люди в компании чувствовали себя здесь как дома. Поэтому мы проводим и семейные мероприятия, и праздники, и культурные встречи с интересными людьми, которые рассказывают про науку, про космос. Вот у нас каждому празднику оформляется пространство на первом этаже здесь на производстве, которое доступно всем и каждому, и можно прийти вы видели вечером. Фото бессмертного полка, да, еще в конец мая. Бессмертного полка. К 12 апреля у нас была выставка, посвященная Дню космонавтики, и были встречи с космонавтами, которые рассказывают нам о своих подвигах и заряжают своей энергией людей, которые здесь работают. А вы же расширяете кадры, или вот, ну, новых сотрудников крайне мало, или все-таки, ну, бывает, что мало ли по каким-то причинам люди уходят. Вопрос у всех, как вы ищете, да, и я смотрю, у вас же относительно молодой коллектив достаточно, несмотря на то, что все работают по 10, 12, 15 лет, то есть, ну, более частью больше молодой. Как вы находите, допустим, где вы обращаетесь в вузы, или это все-таки рекомендации личные, или люди сами, ну, я думаю, может быть, сами хотят перейти с других, может быть, бывает, производство, или переехали? Мы работаем и с вузами, у нас есть программа стажировки, и к нам приходят студенты, которые хотят прийти на практику на действующее производство, и мы их рады здесь приветствовать. У нас практикуется работа со стажировками в отделе разработок, также из институтов, где работают программисты будущие, к нам приходят ребята, чтобы попробовать свои силы в разработке сложных устройств. И, конечно, мы устраиваем внутренние конкурсы, внутреннюю ротацию для сотрудников. У нас практически постоянно идут конкурсы повышения квалификации и переходов между цехами для того, чтобы люди получили опыт работы в разных сферах, областях, да, и, например, себя раскрыли, свой потенциал в той области, в которой работают его коллеги на другом этаже. Ну, мне рассказали сегодня историю, да, когда пришел сотрудник на одну должность, на должность разработчика, и в итоге ушел в цех обработки, да, механизированный, то есть ему понравилось работать руками. А есть какие-то вот прямо запоминающиеся истории, может быть, карьерного взлета, да, или вот перемены именно должности? Вот что-то такое, что, может быть, запомнилось вам? Сейчас очень сложно найти специалистов-технологов для работы на высокоточном оборудовании, которое есть не на каждом производственном предприятии, а технологов в нашей стране не учат для работы именно на импортном оборудовании. Поэтому нам проще выращивать кадры самостоятельно, поэтому мы работаем над такими проектами, как Академия нашего обучения, и мы написали сами азбуку установщика. В ее создании участвовали ведущие специалисты вот того цеха, где мы сейчас здесь находимся, и создали специальную программу обучения технологов, в которой поучаствовали ребята из разных городов и даже городов, и из областей, отраслей, специальностей, которые не имеют прямого отношения к технологиям. Поэтому вот такой один из опытов, когда у нас установщик охранных комплексов стал технологом, можно считать таким вот интересным опытом в
том, как можно человека уже в зрелом возрасте переориентировать и раскрыть его потенциал. Вот так вот, слушайте, это очень интересно. Вообще сейчас многие стараются, я так вот наблюдаю тенденцию, что выращивать кадры, потому что, ну, действительно, ты же не можешь взять молодого специалиста, у него еще нет опыта, да, а вот вырастить его как наставничество может быть. Скажите, Елизавета, а есть какие-то, вот, допустим, ключевые навыки сотрудников, на которые вы обращаете внимание? То есть вот вы понимаете, что человек разделяет ваши ценности, да, но, может быть, по каким-то своим качествам он там не очень подходит, но вы понимаете, что ему стоит дать шанс, например, у него глаза горят, да, у него вот энтузиазм, он готов учиться, он готов впитывать. Либо он, допустим, очень компетентный специалист, но вы понимаете, что, ну, может быть, нет у него такой мотивации к работе, или просто ему нужна вот стабильность, зарплата, да, там, должность. То есть как бы вы выбирали и что, допустим, является таким решающим фактом приема сотрудников на работу? Интересный вопрос. Своеобразный. Знаете, ключевой навык сотрудника в 21 веке – это умение учиться всю жизнь. И я думаю, что когда… И желание тоже. Да, желание и умение. Потому что мы сейчас вошли в ту эпоху, когда у нас настолько быстро меняется окружающая среда и настолько быстро меняются те компетенции, которыми мы должны обладать, то вот этот ключевой навык, я могу назвать, это умение и желание учиться всю жизнь. И еще один вопрос. То есть мы же видим, да, действительно очень быстрый технологический прогресс, соответственно, и вы сами говорите, что вы шагаете в ногу со временем. А что, допустим, поменялось как-то вот разительно с приходом пандемии, да, с приходом санкций? То есть что для вас послужило вот разработкой новых каких-то программ, таким стимулом думать, как дальше, может быть, там открывать новые цеха, смотреть на перспективы, да, какой-то уже сразу стратегию поменял? Может, вы там думали, у вас были одни планы, а сейчас вы понимаете, что стратегия пошла в другую сторону? Или, в принципе, вы так, опять же, вот сориентировались и прямо потихонечку движетесь вперед? У нас сейчас активно расширяется наше контрактное производство. В тех цехах, где мы сейчас находимся, мы производим не только охранно-телематические комплексы Starline, но и производим российское оборудование, которое разработано российскими компаниями-разработчиками. Это сервера, это ноутбуки, это материнские платы, это принтеры российские. Это различные датчики, сенсоры, GSM-устройства. Может быть, отчасти это могут быть и наши конкуренты в каких-то нишах, но наше оборудование производственное, оно востребовано вот на этом рынке контрактного производства, поэтому сейчас одна из наших стратегий – это усиление наших позиций на этом рынке и работа с теми компаниями, которым необходимо производить свое оборудование в России, на высококачественном оборудовании, которое мы можем предоставить по тем технологиям, которыми мы можем с ними поделиться и предложить продукт высокого уровня, высокого качества в соответствии с техническими заданиями. То есть как раз и вот это то самое импортозамещение в части выпуска продукции в нашей стране. Да. То есть это все-таки то, о чем многие сейчас спрашивают, и как бы у всех боль там, а когда начнет производиться в России вот это? То есть вы как раз над этим работаете, да, если просто мы не знаем, это не значит, что этого нет. Поэтому кто говорит, что Россия до сих пор отстает, вот, пожалуйста, живой пример, что разработки ведутся, разработки внедряются, уже выпускаются на рынок и активно и с успехом используется. Мы немного переместились, Елизавета, и расскажите нам, пожалуйста, мы слышали о том, что вы создаете для сотрудников атмосферу как дома, чтобы они чувствовали себя как одна большая семья, уютно и комфортно. И как, при помощи чего вы создаете для них такие условия? Я знаю, что на заводе у вас есть много различных зон, площадок. Расскажите нам поподробнее. У нас наша большая семья здесь трудится и днем, и некоторые цеха работают и ночью, поэтому мы действительно работаем над тем, чтобы людям здесь было комфортно находиться. У меня за спиной находится наша зеленая зона, небольшой парк, в котором наши сотрудники могут отдохнуть, выйти на перерыв, на обеденный, просто прогуляться, подышать свежим воздухом. И у нас есть футбольное поле, и там же есть площадка для игры
волейбол. Мы проводим чемпионаты по футболу и Есть по таблица волейболу. турнирная, да? Да, есть турнирные таблицы. Те, кто специализируется на игре в настольный теннис, мы проводим турниры по настольному теннису. Тренажерные залы и здесь, и в нашем здании, в офисе открыты 24 часа. А я знаю, в зеленой зоне у вас проводятся еще семейные мероприятия. Да, Вот именно там да, как раз, семейные мероприятия мы проводим в основном, конечно, летом, когда хорошая погода. Вы увидите там расписанные стены детскими рисунками с любовью к компании, в которой работают их родители. Прекрасно. Я знаю, еще есть направление роботизации на производстве. Расскажите нам, пожалуйста, поподробнее тоже. Компания Starline и благотворительный фонд «Финист», который основан президентом компании Амиджановым Тимуром и его партнером Вильским Сергеем, поддерживает фестиваль робототехники, который называется «Робофинист», совместно с лицеями 239 и 30-м математическим. В Санкт-Петербурге? Да, в Санкт-Петербурге. И ежегодно мы собираем более 1000 детей на этот фестиваль. Дети, увлекающиеся созданием роботов, написанием программ для роботов, приезжают на этот фестиваль, на соревнования на 3-4 дня и погружаются в этот мир, увлекательный мир робототехники, в котором они начинают пробовать себя в будущем, в инженерном будущем, к которому мы надеемся, что готовим наших юных любителей. Вот вы выращиваете кадры не только внутри компании, но и в принципе по мере их возрастания, взросления вы их выращиваете. Слушайте, это шикарно. Опять же, детям это вселяет уверенность, что робототехника, разработки, программное обеспечение, оно всегда будет востребовано. И опять же, у них есть перспектива равняться, чтобы стать частью вашей команды. Да, и у нас уже есть ребята, которые закончили школу и приходят к нам на практику попробовать себя здесь уже в реальном производстве, в реальных разработках. Елизавета, и такой завершающий вопрос. Ваши планы на ближайшие 3-5 лет, потому что, я думаю, стратегия компании, она прописывается, то есть, может быть, вы будете строить новые цеха, либо как-то расширять ассортимент, может добавиться какая-то область производства, например, или, в принципе, то есть вы просто обновляете, модернизируете то, что вы уже выпускаете, да, или как бы согласно запросам вы будете реагировать уже по мере поступления каких-то определенных запросов? Наша стратегия на 3-5 лет – это фокусировка на качестве и на усилении нашей компетенции в тех областях, в которых мы сейчас работаем. Те компании, которые к нам приходят со сложными заказами на контрактное исполнение, они повышают требования к нашей компетенции. Мы, соответственно, отвечаем, реагируем. И сейчас наша задача – это расширение нашей компетенции как раз вот в области контрактной разработки и увеличение масштаба наших работ в этом направлении. Спасибо вам огромное, Елизавета, за такую увлекательную беседу и действительно за рассказ о самых интересных особенностях вашего производства, которые, я думаю, для многих служат примером для роста, развития, что есть на что равняться. Спасибо вам огромное. И, конечно, друзья, это был «Пластмассовый енот», канал о ТПА и не только. Ставьте лайки, пишите комментарии, что особенно вам понравилось в нашей беседе, что запомнилось. И обязательно указывайте темы будущих роликов, которые вам максимально интересны. Поэтому ставьте лайк, подписывайтесь на канал и помните, что профессионалами не рождаются, ими становятся. До свидания, до новых встреч. Благодарю за интерес к российскому производству. Всегда рада вас здесь видеть. Спасибо, что принимаете.